В ходе проведения ежедневных надзорных мероприятий на территории Ступинского муниципального района по распоряжению начальника государственного Московской области Витушевой Татьяны Семеновны сотрудниками территориального отдела номер 22 на территории сельского поселения Леонтьевская, в частности на территории деревни Леонтьева, выявлен очаговый навал мусора. Данный мусор носит характер длительный, Длительный характер включает в себя как твердобытовые отходы, так и крупногабаритный мусор, строительный мусор. Он образовался на границе частного сектора с многоквартирными жилыми домами. По данному факту будет выдано уведомление. Администрация сессии специальной для дальнейшего привлечения к ответственности.